Всем привет! Сегодня мы играем в Кэпсин. Будем играть в одиночном режиме. Начинается загрузка. Вот, Кэпсин у нас загрузился. Нарушил ТВ, вот такая у меня семья. Давайте будем охотиться. Это мое второе или третье видео. Если хотите, буду передавать приветики, пишите в комментарии. Нападаем. Тоже боевого крокодила. В принципе, можно сейчас пойти, но я пока не хочу. Кстати, сейчас я вам покажу один интересный баг. Ну, берем какую-нибудь еду, которую можно взять в зубы. Потом ложим ее и, например, нажимаем на есть прыжок. И получается, мы вот так вот быстро бегаем. И сейчас мы просто можем быстро добежать до, например, до какого-нибудь босса. Просто быстро. Мы добежали. Чтобы остановиться, нажимаем на эти когти. Мы останавливаемся. Вот и наш крокодил. Нападаем. Я думаю, каждый знает этот баг, как устранить крокодила. Вот. Я, наверное, всех боссов буду подождать. И не только боссов. Опять же делаем только баг. Вот мы сделали этот баг. Давайте я буду отсюда. Пока что поставлю на паузу. Я решила сразу же добежать до гориллы. Что надо бежать, и она просто застрянет. Мы можем его так проводить. Пока у нее не закончится здоровье. Мы довольно-таки быстро ее подавляем. Если вы хотите больше видео про Кэпсин, ставьте лайк. Мы победили гориллу.
А сейчас мы пойдем на овчарку. Мы почти добежали до овчарки. Вот и овчарка. Мы ее довольно-таки быстро побеждаем. Все, мы ее победили. Так, дальше. Что у нас там за боссы? Когда что у нас получается, мы не ходили на крокодила, мы ходили вон, на пум пойдем. Кстати, в крафте была раньше такая штука, как призрак крысы. Так вот, приглядитесь, и внизу реки будут наши тени. Ну, то есть тени моей семьи. И это тоже очень похоже, ну, как на призрака рыси. Вот. Я практически добралась до пума, но на нас напали чайки. Сейчас быстренько подъедим. Я осталась одна. Вот, заходим в пещеру. И бежим к нашей пони. Мыши или крысы. Висят. Ну и пуму мы быстро победим. Да не крысу, пуму. Вот. Она нам, в принципе, вреда никакого не наносит. Вот, ну это босс для новичков. Ну, у кого сладенький левел. Кстати, я тут подумала, что можно еще победить Дезона, так как он находится близко. Посмотрим. Кстати, кто хочет, я могу дать свой ак-скотин. Пишите в комментарии. Вот, я нашла Дезона, он там уединился. Ну, а Дезона то вообще расплюнуть, потому что у него 20-й левел. Его одним махом победили. Так, теперь медведь. Медведь у нас находится на мельнице. Поставим метку. Извините. Нападаем. Кто хочет, я могу еще снять видео, как я играю в онлайн с другими игроками. И могу снять киллер-видео, как я всех игроков убиваю. Также вы можете встретиться со мной в онлайне. Мой ник Дарина. Всем пока-пока.